Несмотря на все сложности, в которых оказалась Днепропетровская область и вся страна, есть определенные успехи всей нашей системы. А именно то, чего было достигнуто, было сохранено, а именно гарантированное обеспечение медицинской помощью всего населения Днепропетровской области, без разницы, где проживает пациент. Было увеличено и количество амбулаторий общей практики семейной медицины и мощность автопарка базы оказание экстренной медицинской помощи. Несмотря на сложности, были открыты целый ряд отделений. Это отделение гемодиализа в 4-й больнице города Днепропетровска, в больнице имени Мечникова. И в ближайшие дни у нас будет открытие еще одного центра гемодиализа в городе Павлограде для жителей этого региона. Была открыта центральная диспетчерская, которая позволила осуществлять гарантированный быстрый вызов по системе 103. Это уникальное сооружение, которого нет вообще на Украине, и оно создано руками и так сказать, усилиями днепропетровских инженеров и ученых несмотря на финансовые сложности, были закуплены целый ряд оборудования для онкоцентра, и в том числе уникальный линейный ускоритель, который в ближайшие месяцы будет установлен и сможет оказывать медицинскую помощь жителям города и области. Сложные вопросы финансирования по оказанию помощи 4900 раненым перемещенным лицам, а их по официальным данным 68 тысяч, хотя по неофициальным данным их более 120 тысяч. Это серьезная была нагрузка на систему здравоохранения. И, тем не менее, система выдержала, и показатели и младенческой, и материнской смертности и ниже, чем в предыдущие годы. Достигнуты успехи в оказании кардиологической помощи населению, и у нас большие перспективы в этом году. При этом будет привлечен ресурс и Мирового банка для открытия новых амбулаторий в Днепропетровске и в Кривом Рогу и создание трех мощных центров по оказанию экстренной медицинской помощи в Днепропетровске, Павлограде и Кривом Рогу. И все это позволит значительно улучшить качество оказания медицинской помощи населению.